Приветствую вас на своем канале. Сегодня мы будем готовить свекольную фокаччу на закваске Lievito Madre. Очень интересно, что эта фокачча сохраняет свой розовый цвет даже после запекания. И она потрясающе вкусная, с легкими свекольными нотками. Я думаю, что всем понравится. А уж то, как она выглядит, и этот невероятный розовый цвет покорит любого, обещаю. Пойдемте на кухню и давайте готовить вместе. Полный список ингредиентов, как обычно, вы найдете в описании под видео. Для начала нам понадобится из одной крупной свеклы или из двух средних выжать сок. Затем нам нужно будет смешать три типа муки. 250 грамм муки манитоба с повышенным содержанием белка, 250 грамм пшеничной муки и 50 грамм муки из твердых сортов пшеницы семола. И все аккуратно перемешиваем. Затем мы добавляем свекольный сок, смешанный с водой. Общее количество жидкости должно быть 350 мл, из которых 250 мл это свекольный сок и 100 мл воды. Активно перемешиваем все ингредиенты. Собираем полностью всю муку. Если у вас будет недостаточно жидкости, добавьте небольшое количество, чтобы полностью все тесто собралось в шар. Посмотрите, какое тесто у меня получилось. Теперь мы его накрываем пленкой и оставляем на час при комнатной температуре. Далее нам понадобится 200 грамм уже активной закваски, 13 грамм соли и 75 грамм воды. Соль предварительно растворите в воде. В этом рецепте я использую итальянскую закваску Lievito Madre 50% гидратации. Но если вы работаете с заквасками 100% гидратации, вы также можете использовать пшеничную закваску для этого рецепта. А вот посмотрите, какое у нас тесто после того, как прошел час. Теперь мы добавляем закваску вот таким образом. Вымешиваем тесто с закваской. Можно вымешать в течение 1 минуты на рабочей поверхности, чтобы закваска распределилась внутри теста равномерно. Вот такое красивое розовое тесто у нас получилось. Теперь перекладываем его вновь в миску и добавляем воду с растворенной в ней солью. Теперь нам нужно увлажнить тесто. Это будет не просто сделать, потому что текстура у него довольно-таки плотная, поэтому вот такими движениями увлажняем тесто. Теперь вот в таком виде накрываем тесто пленкой и оставляем его на 45 минут при комнатной температуре отдохнуть. 45 минут прошло. Вот так выглядит наше тесто. Теперь нам нужно его активно вымесить до однородной структуры. Постарайтесь собрать в тесто оставшуюся жидкость.
Не волнуйтесь, если тесто будет вот такой неоднородной формы, потому что впоследствии, когда мы его будем вымешивать, оно станет вновь однородным и эластичным. Вымешиваем вот таким образом. Через 1-2 минуты вот такого вымешивания тесто примет уже более однородную форму. Посмотрите. Собираем остатки жидкости. Продолжаем вымешивать вот таким отбиванием теста. Посмотрите, какая у него становится гладкая и однородная структура. Далее подготовьте глубокую чашу, в которой будет храниться тесто. Налейте оливковое масло Extra Virgin, обработайте все стенки и также нанесите масло на тесто. Немного вымешайте тесто вместе с оливковым маслом, для того, чтобы оно приобрело более эластичную структуру. Посмотрите, какое красивое эластичное тесто у нас получилось. Теперь перекладываем его в чашу. Обязательно обработайте все поверхности маслом и оставляем на 30 минут при комнатной температуре. 30 минут прошло, теперь приступим к первым складываниям. Увлажните пальцы водой, чтобы тесто не прилипало, и делаем вот такие складывания. Мы вытягиваем один край с одной стороны и переносим на противоположный. Затем накрываем пленкой и оставляем на 45 минут при комнатной температуре. Таких складываний мы должны сделать 4 раза с интервалом между ними 45 минут. Посмотрите, это финальное складывание, насколько изменилась структура и объем теста. Я завершила этап складываний. Теперь я накрываю пленкой и убираю в холодильник на длительную холодную ферментацию на ночь. На следующее утро я достаю тесто из холодильника, и вот так оно выглядит после длительной ферментации. Аккуратно снимаем пленку. Внутри теста бесчисленное количество пузырьков, оно очень воздушное. Далее на поверхность теста нужно нанести оливковое масло Extra Virgin. Я использую спрей, мне так удобно. Если вам удобно, нанесите его кисточкой либо с помощью руки. Затем нам нужно будет переложить тесто на противень для запекания. Используем пекарную бумагу и обязательно посыпаем активно семолой. Перекладываем тесто по центру. Посмотрите, сколько пузырьков, какое оно воздушное. Перемещайте тесто аккуратно, чтобы не повредить структуру теста. Присыпьте сверху небольшим количеством семолы и расправляйте тесто по поверхности противня вручную, немного его растягивая.
Можно его приподнять вот таким образом и немножко растянуть, как тесто для пиццы. Нужно постараться, чтобы толщина теста примерно была одинаковая. Формовка фокаччи завершена, теперь поверхность нам нужно обработать оливковым маслом. Я опять использую масло спрей, но можно его нанести с помощью кисти, либо же с помощью рук. Распределяем масло по всей поверхности фокаччи. Далее накрываем фокаччу чистым полотенцем и оставляем при комнатной температуре на 3 часа отдыхать. Либо можно использовать вот такой второй способ. Оставляйте фокаччу в духовке с включенным светом и на дно поставьте миску с водой, также на 3 часа. А пока фокачча отдыхает, давайте подготовим ингредиенты, которые мы будем использовать дополнительно для нашей фокаччи. Я буду использовать 1 спелый томат, горсть тыквенных семечек и несколько веточек розмарина. Вы можете добавить любые ингредиенты по вашему вкусу. А вот так выглядит наша фокачча после того, как прошло 3 часа. Посыпаем сверху тыквенными семечками и далее формуем фокаччу вот таким образом. Далее в углубление выкладываем спелые томаты, нарезанные кусочками. Не используйте вяленые томаты, потому что обычно они пригорают. Выкладываем веточки розмарина. Каждый кусочек томата я присыпаю смесью итальянских трав. Далее возьмите небольшое количество крупной морской соли и присыпьте ею фокаччу. Затем сбрызните фокаччу оливковым маслом. Вы только посмотрите, какая красивая она у нас получается. Этот насыщенный розовый цвет в сочетании с томатами и розмарином. Перед выпеканием аккуратно сделайте небольшие проколы деревянной палочкой. Далее мы выпекаем фокаччу в предварительно разогретой духовке на 250 градусов на нижнем ярусе 15 минут. Вот так выглядит наша готовая фокачча. Посмотрите. Фокаччу нужно обязательно охладить, и затем мы ее можем разрезать. Давайте уже посмотрим, какая она у нас внутри. Посмотрите, какая она воздушная и пузырчатая внутри. И это невероятная розовая корочка. Такая фокачча может быть как самостоятельным блюдом в качестве закуски, либо как эффектное дополнение к основному блюду. Приятного вам аппетита, друзья, и до новых встреч!